Меня зовут Анна, я представитель брокерской компании. Звоню вам, потому что вы интересовались книгой о финансовой грамотности. Все верно? Да, я скачал уже, спасибо. И как вам книга? Я только что скачал. Только что скачали, еще не читали, да? Нет, конечно, нет. Ну, обязательно почитайте. Смотрите, Давид, зачем вам звоню? Так как вы попали к нам в базу, мы предлагаем вам хорошо заработать на финансовом рынке. Был ли у вас опыт работы на финансовом рынке? Я и так зарабатываю Зарабатываете где? на рынке. А с кем работаете? Помидоры Как давно продаю. работаете? Помидоры, огурцы, у меня своя лавочка. Я предлагаю вам заработать на финансовом рынке. А, вы про это? Ну, я понял. Ну так слушаю вас, да. Был у вас такой опыт? Да нет, я не знаю, вот книжку какую-то нашел, хотел скачать. Скачал А ее, и вообще, зачем непонятно. интересовались книгой? Хотите с чего-то новому научиться, да? Да, не знаю вообще, если честно. Пока не понял вообще, что к чему. Не поняли, но Ну, понимаете, что за книга, да? ну, в принципе, да. Не тупой же я человек. Ну, конечно, никто такого и не говорил. Смотрите, что я вам предлагаю. Так как вы все же интересовались финансовой грамотностью, я вам предлагаю еще и на этом хорошо заработать. Ага. Как это вообще все? Вы будете работать с личным экспертом, который не просто будет с вами работать и помогать вам зарабатывать деньги, но и обучать вас. То есть вам не придется просто читать книгу, а вы уже сможете учиться и сразу же зарабатывать. Интересно вам такое? Ну, а вы сами зарабатываете вообще на этом? Да, я зарабатываю. Да. А зачем я вам нужен, если вы зарабатываете? Ну, я не знаю, зачем вы мне нужны, но вы интересовались заработком в интернете, логично? Не, ну я поинтересовался, да. Так а вам зачем Смотрите, я раз нужен? вы уже интересовались, то значит вам что-то недостаточно, правильно? Какой-то информации для работы, правильно? Да мне все есть, Всегда слава есть богу. к чему Машина, расти. дом, квартира, все есть, слава богу. А это разве все, что вам нужно для жизни? Конечно, что надо. Так, а зачем вам книга? Почитать, я же говорю, я скачал и почитать. А что, нельзя было Почитать сказать? для чего? Не, конечно, можно. Просто почитать, я люблю читать книги. Так, какую цель вы преследовали? Что хотели почитать, что узнать, для чего вам? Ну, обогатить свой внутренний мир. Повторите, пожалуйста, плохо слышно. Я говорю, обогатить свой внутренний мир. Обогатить внутренний мир книгой по финансовой грамотности? Да, конечно. А что у вас там музыка играет? У вас дискотека там? Нет, это для вашего хорошего настроения. Да. Вот специально под Да. меня, да, музыку подобрали? Нет, еще не под вас, но если хотите, подберем А можете следующий поставить, раз слушайте, музыку. можете сказать песню, вот просто сын любит это, мамасита поет. Вот Ой, давайте какие. договоримся, на следующий наш разговор будет играть эта песня. Ну давайте, жду звонка вашего, звоните. До звонка, так сейчас мы уже договорили, разве? А, Мы так и не выяснили, зачем вам была книга, как хотите зарабатывать. почитать, я же говорю, почитать хотел ее, и все. Не, ну Ничего почитать больше. это понятно, просто понимаете, когда люди скачивают такие книги, они преследуют какую-то цель. Да, Я обязательно понимаю, вы все хотели должны, что ли? научиться Цель финансовой какая? грамотности, правильно? Вот вы смотрите, вы если книгу прочитаете, вы преследуете какую-то цель? Да, конечно. Какую цель? Ну, например, если я читаю философию, я хочу разобраться в жизни. Как вам такой пример? Нет, так пожалуйста, а я, Если например, я книгу читаю по в удовольствие. Вот финансовой смотрите, как грамотности, значит, я детективы хочу лучше почитать, зарабатывать. еще какие-то книги. Я не люблю детективы, я плохо сплю от них. А, не, а я обожаю детективы, триллеры. Вот расследую как раз один детектив, скажем так. Что-что? Расследую, говорю, пару детективов сейчас. Угу. И как вам? Отлично, То есть отлично. вы хотели почитать эту книгу так же, как и детектив? Понимаете, там чуть-чуть другое содержание. И, вряд ли, скажу вам честно, ваш внутренний мир обогатится от этой книги. Может, вы, да. То есть мне ее не Если читать? правильно используете эту информацию. То есть, смотрите, я ее еще не прочитал. То есть вы предлагаете что, читать или не читать? Ну, сразу скажите. Конечно, читать. Вы А, же ее ну так скачали, интересовались и...
Так я ее Я прочитаю, просто потом будет предлагаю не какое-то у только меня, ее понимаете, прочитать, понимание но и будет. воплотить прочитанное в жизнь и хорошо на этом заработать. Вот смотрите, я просто не понимаю вопроса. Я ее еще не прочитал, а вы мне спрашиваете, как и что я дальше буду делать. Вот, ну, нет логики. Вот. Правильно? Нет, я не спрашиваю. Смотрите, просто объясняю вам. Так как вы интересуетесь финансами грамотностью, да, я звоню с брокерской компании. Мгм. Торгуем мы на финансовом рынке, да. Мгм. То есть хочу вам показать, что предлагает компания, и показать платформу нашу. Как это все происходит, как вы сможете работать. А тогда вы уже себе читаете, решаете, интересно оно вам или не интересно. Договорились? Ну, давайте так, я ее прочитаю, вы мне потом наберете и поставите песню «Мамасита». И мы с вами поболтаем, хорошо? Хорошо, Договорились? когда вам будет удобно? Давайте, не знаю, там, через дня 3, наверное, потому что там большая, там, сколько, 100 с чем-то страниц. Я же все не вычитаю за один день. Ну, через 3 дня я сомневаюсь, что я смогу вас набрать. Почему? Смотрите, а что вас останавливает перейти сейчас разобраться, а потом Так я ее не прочитать прочитал, книгу? понимаете, девушка, Вы сейчас дайте мне ее будете читать, прочитать. даже не знаете о чем. Так я ее прочитаю, потом вам дам ответ какой-то. То есть, ну, готов ли я продолжить с Но вы вами работать, понимаете, либо что нет? книги не... Вы даже не будете понимать, о чем вы читаете. В Много смысле? терминологии. То есть мне ее не читать, правильно? Так вы можете ее прочитать, в чем проблема? Я Так просто вам дайте мне ее помогаю прочитать, вам я просто... разобраться. Ну, хорошо, смотрите, давайте сделаем так. Я же, ну, русский язык понимаю, читать умею, поэтому я ее прочитаю и потом с вами обсудим под Смотрите, о чем песню. я вам говорю. Мгм. Если вы читаете такую книгу, вам все равно будет много чего непонятно. И если, в принципе, читать такую книгу, ее нужно читать для То чего-то. есть вместе читать Я надо здесь вдвоем. для того, я как... Что? Вдвоем с вами надо читать ее или как? Нет, вы можете читать книгу сами, но Ага. с моим сопровождением. Я предлагаю вам заработать. И эта книга, когда вы увидите платформу, увидите, Мгм. как вы можете зарабатывать, вам будет намного легче, намного интереснее ее читать, только потому что у вас уже будет цель ее прочитать. То есть вы будете знать, что там сегодня я смогу заработать $700, и вот Мгм. этот термин я применю вот здесь, из книги вашей же, и заработаю на нем. А так вы будете просто читать какие-то слова, собирать их в кучу, и непонятно, что из этого получится. То есть вместе прочитаем книгу с вами, правильно? Вместе прочитать книгу не обещаю, но объяснить, что к Мгм. чему, обещаю. Ну, ладно, давайте как-нибудь в другой раз. Я хотя бы освоюсь в этой книге, посмотрю, что там. И тогда наберите. Что смотреть будете? Ну, хотя бы я Я такой название интересный до человек, конца просто прочитаю почитаю, книги, понимаете? посмотрю, я совсем не понимаю. Я вам предлагаю заработать. Вы, ну, я поняла, у вас там есть машина, дом, это вам достаточно для жизни, это прекрасно. Но я предлагаю вам заработать хорошие деньги. Сама вам звоню. Мы с вами уже разговариваем минут 10. Так я же говорю, я Я могу владею предложить, точкой, что вам у просто меня... нравится разговаривать, но все же вы скачали книгу, и, значит, вам интересен финансовый рынок. Соответственно, я предлагаю вам разобраться бесплатно, не предлагаю какие-то курсы, и не предлагаю что-то вообще нереальное. Я предлагаю вам просто разобраться, а вы что-то ходите вокруг да около и не можете решиться. Вы чего-то боитесь? Так скажите. Я чего-то боюсь. Не, я боюсь, что вы можете взять мои деньги. Что могу сделать? Ну, деньги присвоить себе. Ну, смотрите, я хорошо зарабатываю, мне ваши Да? деньги ни к чему. А Да, сколько вы и зарабатываете? работает наша компания. Хорошо, достаточно. Что вам даст эта информация? Ну да, хотя бы пример, понимаете, вы будете подавать мне пример. То есть сколько вы зарабатываете, да, столько, в принципе, у меня будет А цель. вы всегда берете пример с незнакомых людей? Нет, так вы же работаете в этой Ну сфере, то вот. есть если в определенной сфере брать Смотрите, пример, я то это могу вам будет польза. рассказать, как Ага. можете зарабатывать вы. Что вам даст информация о моем заработке, я, действительно не понимаю. Это будет мотивация, понимаете, это, ну, как бы это нормальные вещи. То есть, если видишь, что... Смотрите, вот Ну, сколько вам лет? мне? Сколько вам лет? Мне Да. 27. 27. Ну вот Мгм. вы уже взрослый мужчина и должны, в принципе, в этом возрасте понимать, что ориентироваться нужно только на себя и сравнивать себя с собой в прошлом и в будущем, правильно? Нет, не согласен с вами. Ну почему? Ну, потому что если будешь ориентироваться все время на себя, ты ничего не добьешься. То есть, а как люди, Конечно, ну, смотреть на так других другие людей как тоже важно, богатыми но становились? ориентироваться нужно на себя, согласитесь. Да нет, я не соглашусь.
Ну почему? Абсолютно. Так я объясняю Ну, вам, потому что объясните если человек тогда бы всегда бы ориентировался только на себя, бы он бы, ну, там, не осваивал другие профессии, там, не делал какие-то другие шаги, понимаете. Поэтому я вам и говорю, сколько вы зарабатываете, да, то есть это будет для меня мы просто стимулом. разговариваем чуть-чуть о разном. Я говорю, что Так вот вы да, сами вам сказали, нужно вы много осваивать. зарабатываете. Я спросил, Да, сколько. я много Ну. зарабатываю. А я просто не понимаю, зачем вам цифра какая-то Я не или с что. Я налоговой же, хорошо поймите. живу, хорошо питаюсь. Ага. А чем вы питаетесь? Что еще интересно? Что? Чем вы питаетесь? Чем я питаюсь? А вы чем? Креветки, брокколи, что там еще? Нет, не люблю креветки. Мгм. А что вы любите? Люблю тунец. Ну, нет, жареный, да? Но я тоже не понимаю, зачем вам эта информация. Так вы сами говорите об этом, понимаете? Я с вас же не требую этой информации. Я просто дополняю, спрашиваю вас, сколько и как. То есть вот и все. Вы сами себя Давайте закапываете. немножко вернемся, а то мы как-то очень далеко зашли в мои вкусы. А вы вот разбираетесь в рынке? Что? Вы разбираетесь вообще в финансовом рынке? Ну, смотрите, я работаю также с экспертом. Я не могу сказать, что я полностью разбираюсь, так как я очень доверяю своему эксперту, но я могу сказать, что когда я только пришла работать там, то я вообще не разбиралась. Но со временем, работая с экспертом, я уже понимаю, что к чему. Но все равно, если честно, я не рискую работать без эксперта, так как я ему очень доверяю и, в принципе, хорошо с ним зарабатываю. То есть вы человек доверчивый, да? Ну, я человек недоверчивый, А потому если, что смотрите, а если я он, очень то долго... есть смотрите, если он ошибется, да, то есть представим ситуацию, если он, ну, там, зайдет в ненужную сделку, то есть, ну, либо там потеряет все деньги, так вы тоже же потеряете. То есть зачем доверять такому человеку? Смотрите, объясняю. Опыт у него Конечно же, большой. есть вероятность, да, Мгм. опыт у нас Мгм. у Мгм. экспертов большой. Конечно же, вы должны понимать, что, как и в любом другом бизнесе, есть вероятность того, что эксперт, откроет какую-то не ту сделку. Нет, Но так это у понятно, нас понимаете. есть, Вы у нас понимаете, вы есть этому самому такая... не научились, да, то есть и доверяете какому-то другому человеку, грубо говоря, Смотрите, ну, свои деньги. объясняю вам, моя работа состоит в том, что я учусь и сразу же зарабатываю. То есть я не пришла проходить какие-то ненужные курсы, слушать миллион терминов каких-то вообще мне непонятных, и непонятно, что дальше с ними делать, а потом идти работать и зарабатывать. Нет, я учусь в процессе. То есть мы открываем сделки. Если что-то пошло не так, Угу. Алло. здесь ты сделала плохо, вот здесь ты сделала хорошо. Угу. Мы так учимся и разбираем, соответственно. О том, что вы говорили, конечно, есть риск того, что какие-то сделки будут невыгодными, но посудите сами, если у вас есть 10 сделок, 8 из них выгодные, а 2 нет, как думаете, вы же хорошо заработаете, правда ведь? Нет. Нет? Нет. Да, Как все, нет? это бред, понимаете, вот, ну, на Объясните самом мне, деле. как нет? Смотрите, Что? я объясню. Давайте. Вот чему вот вы научились, давайте так, то есть просто открывать и закрывать сделки и все? То есть этому вас научил? Ну, давайте Нет, по-честному он уже. меня научил правильно работать Так. с новостями. То есть, Новостями. в чем заключается работа моего эксперта? Он дает мне информацию, То есть какую сделку инсайдерскую. открыть и так далее. Что? Инсайдерскую информацию, да? Да. Интересно. Вот. И я работаю с этой информацией, я учусь с ней работать. В каких-то моментах я уже знаю сама, что мне сделать. Такая за инсайдерскую информацию, вы знаете, что людей сажают в тюрьму? Ну, смотрите, есть официальные сайты, с которыми сотрудничает компания, которые дают информацию, которая Инсайдерскую информацию. которые дают информацию, которая доходит к нам быстрее, чем СМИ. Угу, то есть Все Bloomberg, да, там? прозрачно и... Что? Bloomberg, да, там, или инвестинг обычный. О, вы такой опытный говорите. Угу. Вы Да. уже где-то работали, обманываете меня, да? Да, не, вы что, я же говорю, я помидорами торгую на рынке. Что? Я же говорю, торгуете? Я люблю помидоры. Отлично, по самые помидоры, да? Это понятно. Так, смотрите, давайте так, чтобы у нас разговор вообще нес какую-то ценность. Мы разбираться будем или нет? Будем, конечно. Давайте так, я книжку прочитаю. Жду вашего звонка через 3 дня. Будет продолжение. Хорошо, до свидания. Все, до свидания.